твою мать, а? Ты начал себя. Какие изменения произошли? Мне кажется, их столько. Вот она была яма, пиздец! Мама, ёб твою мать! Блядь, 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 блядь! Ёб! Пиздец. Ебать он овца. Ебать он овца. Блять, и мы тоже. И мы тоже. Ёбана в рот! فيها لو تصرف طلع منها. Все будут питаться проблемами, потому что если мы говорим, власть говорит демонстрантам. Твою мать! Папа вроде... Все, что между нами было, и не забыть уже не... Ой, блин. Блять! Долбоёб, что ли?